Приветствую, с вами сомнолог Смирнов Илья. Сегодня мы продолжаем разговор о том, как можно избавиться от храпа с помощью хирургии, лор-операций. Сейчас мы пойдем в операционную, я покажу, как выглядит язычок, вот этот маленький отросточек, который болтается между миндалинами, дужки миндалин, где они расположены, и все это сужает вот у данного пациента дыхательный просвет, воздух ударяется о эти структуры, колеблет их, и возникает, собственно, звуковой эффект, который мы называем храпом. Соответственно, нужно удалить данные структуры. Все это дело заживет. Мы проведем повторно сомнографию, ночное исследование для определения остановок дыхания и наличия храпа и снижения насыщения крови кислородом. Если там будет все благополучно, значит мы отпускаем пациента, и он дальше живет без храпа, без остановок дыхания. Если нет, то продолжим поиски лечения. Сразу хочу сказать, что операция – это не панацея. Да, какую-то часть мы все-таки улучшаем, а может быть полностью избавляем человека от проблемы с остановками дыхания, но всегда есть какие-то моменты, которые могут ухудшить течение заболеваний даже после операции. Поэтому здесь мы надеемся, что все Вот будет он хорошо. язычок. Рот-расширитель, да. Вот он Язычок выглядит язычок. вот таким образом. Вот он. Достаточно крупный. Очень хорошо видно Хорошо задние виден. небные душки, небно-глоточные душки. Душки которые, большие. да, И, собственно говоря, от них пациент избавится и перестанет, вот видно, или, по крайней мере, эти часы его боковые храп. валики, возможно, с миндалинами, с этими гипертрофированными, тоже нужно убрать. За счет этого натяжение по бокам тоже произойдет. Вот так. Ну что ж, мы с вами посмотрели, как выглядит операционное поле. На те структуры, которые будут подвергнуты пластике, да, частично они будут удалены, частично подшиты будет мягкое небо, уолотомия и палата пластика. И мы ждем результата, когда все заживет, когда пациент полностью спокойно будет спать. И затем проведем сонографию и посмотрим, насколько удачно прошла операция. Да, еще раз повторюсь, что вопрос в том, насколько удачно будет, зависит, конечно, безусловно, и от того, какая тяжесть была состояния, было ли только храп или было апноэ, но также и от архитектоники глотки и от многих других причин, и положения тела, и есть ли сопутствующими какими-то заболеваниями. Эффективность операции достигает около 50%. Это не много и не мало, но в конце концов тех людей, которые не хотят использовать какие-то либо приспособления, например, капы стоматологические, которые выдвигают нижнюю челюсть и позволяют избежать храпа и легкой степени, может даже и средней степени остановок дыхания, если это индивидуальная капа, тем более СИПАП-терапия, вот хотят за раз избавиться от храпа. К сожалению, не всегда это возможно, но мы стараемся. Спасибо за внимание, и в следующий раз мы уже поговорим с, возможно, этим пациентом и просто расскажу о том, насколько удачно прошла операция в восстановительный период и как в итоге дышит наш пациент.